Всем привет! Вы на канале Даня Тюб. Сегодня мы открываем Лего Звездные войны. Какую игрушку будем сегодня мы собирать, Данил? Мы сегодня будем собирать микрокорабль Вуки. Да. Давайте посмотрим коробочку поближе. Да. Вот сидит сам Вуки в корабле такой лохматый. Он вооружен арбалетом. И у него будут ракетницы, которые будут стрелять. Да. Давайте соберем побыстрее его. Да. Открывай коробочку, сынок. Осенний пакет. Вот у нас два пакетика. Да. Сейчас мы их откроем. Этот маленький, этот большой. Правильно, маленький и большой. Вот такая инструкция. По ней мы будем собирать. Ого, как у него большая голова. Вот какой у нас Чубака. А вот это, Его тело, да? да, Ну ладно, давайте быстрее соберем и рассмотрим все поближе. да, Приступим, Данил? да. Вот мы и собрали наш боевой мини-корабль Вуки. Ого. Давайте рассмотрим его поближе. Да. Спереди у корабля расположены две декоративные пушки. Они подвижные. Вот внизу, видите, они вверх, вниз, так стреляют. Тыщ-тыщ-тыщ-тыщ-тыщ-тыщ. И двигаются вверх, вниз. Да. Классно? Еще у него есть вот такое стекло лобовое, которое защищает кабину пилота. Да. В кабине пилота находится кресло, в Да. котором сидит сам Вуки. Да. Вуки у нас вооружен арбалетом. Вот такой черненький арбалет. Прям как настоящий. Без пусок. Ну, без пушек, зато у него есть на крыльях Да. два мощных двигателя, под которыми расположены ракетницы. Да. Попробуем пострелять, Даня? Да. Давай. Вот как стреляют наши ракетницы классно. Понравилось тебе, Даня? Да. Супер, да? Так, давайте еще мы забыли кое-что рассказать про корабль. У него еще есть хвостовой плавник сзади. Мы его не показали. Вот какой он, видите? Потом у него еще расположены решетки радиаторов на крыльях, вот такие коричневые. Давайте рассмотрим мини-фигурку Вуки, которая в комплекте этого набора. Вот он такой лохматый, волосатый. Посади Вуки в кабину, заряди ракеты и спеши в бой. На этом нам пора прощаться с ребятами. Всем пока! Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.